Я повидала Россию. Находка. Туда я искал себе 20 лет. Москва. Здесь я всегда нахожу вдохновение. Владивосток – начало моего большого пути на север. И моя река Лена со своими братьями-столбами. Я видел многое. Как дышит тайга. И Эльбрус, смотрящий на меня свысока. Даже как небо обнимает землю. Я видел все. Но как и тогда в находке, я продолжаю искать себя и Россию. Взгляните и вы на страну, которую не видели.